друзья мои. Тут у меня корона, тут так вот так. Две короны. Мне моя цветочная фея прислала. Это 38 или 33 грамма, короче, хлеба и колбаса. 50 грамм. Вкусно. Что хочу сказать. Семена. Сейчас вам покажу, какие. Кориандр. Ой, как она старалась, Феликсовна моя. Ой. Ой, друзья. Базилик краснолистный. Помидоры желтые, очень вкусные помидоры, большие, как фрукты. Рудбекия, ирландские глазки. Солит латук. Салат латук. Солит латук. Салат латук. Мирабелис. Перец острый, черный. Фото написала, смотрите, фото. Сейчас я аккуратненько вытащу. Надо испечь тортик и угостить Феликсовну. Мальва смесь. Дальше. Это такая работа, друзья, огромная. Змееголовник. Космея, смесь космея. Матрикария. Молочай окаймленный невеста. Молочай окаймленный невеста. Шалфей фиолетовый очисти. Очисти там она написала, очисти. Шалфей розовый. Горошек душистый. Гвоздика многолетняя. Вот так, друзья. Меня угостила моя цветочная фея. Вот так, мои дорогие. Хлеб свежий, он такой, как резинка. Я такой хлеб люблю. Был такой комментарий. Никчемные тетки заполомили икра. Заполомили весь ютуб. Никчемные тетки. Голые бабы интереснее, чем никчемные тетки старые. Это от тортов. Я сложу сюда. Все-таки, друзья, когда торт дорогой, и крышка дороже. Коробка от нее дороже, прочнее, качество хорошее. А когда торт средний класс, то и коробка слабее. Вот так, мои друзья. Это сюда кину, потом уберу. Ой, ключик упал. Это, друзья, семена тоже. Это семена, знаете, кто? Многолетний. Не помню, кто многолетний. Она такая, как мальва. Как мальва, большими кустами такими. Гибискус, по-моему. Или мальва многолетняя. Но это я сама собирала. Такие веточки. Там много семян. У меня уже, друзья, столько семян, я уже могу и сама продавать семена. Такая слепандя. Вообще, слепандевая слепандя. Посажу сюда. Вот так. Слепандевая слепандя. Эти дни не снимала, потому что, друзья, я обленилась. Почему обленилась? Я, наверное, болею. Мне лучше поспать, чем видео было снять. А сейчас семена мне дай. Думаю, расскажу вам про семена. Я опять, наверное, не буду пару дней снимать. Наверное, не знаю. У меня у двух коров вымя набухло, и уже признаки отела.
Понимаете, что когда приходит ветеринар заряжать коров, он дает чек с бумажкой, и там написана сумма и число. А я всегда на обратной стороне писала, какую корову мы осеменяли. А в этом году не написала. Первых двух помню, первая какая, вторая какая. И все. А потом не помню. Это я вниз кидаю, киси едят. И вот не знаю, у меня начали отселиться коровы. Сегодня будем ночью дежурить. То ли это ложные схватки, то ли это настоящие схватки. Так. Страшный такой. Сын написал. Как будто лысая. И вправду лысая. Беззубая, лысая, шляпая. Очаровательная женщина. Мой Зелето идет по сугробам. И тут чьи-то следы, и он пытается в эти следы попасть. То проваливается, то не попадает, а потом прыгает из следа в след. Прыг-прыг, как зайчик. Дед Зей не попадает в следы. Все, тут следы кончились. Куда теперь пойдет мой зайка? Куда? Следы кончились. Все, вот так, как зайка. Прыг-скок, мой Зелето. Друзья, пришла в лес походить. Так хорошо. Надо подышать. А то дома сидим, Печкину копать. Она, конечно, прекрасна зимой, но и во двор, в лес надо. Здесь все-таки сосновый бор. И тут воздух лечебный. Вот видите, я перешел. Следы сюда перешли. Он сюда перешел. И он проваливается задними лапками. Ой. Теперь туда в следы. Вот так, зайчик. Прыг-скок, мой Зелето. Уронила расческу. Ой, дорогие мои, 10:30. Надо идти кормить коров. Надо идти. Вот, хорошо в этом длинные волосы. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Сейчас я сережки одену какие-нибудь. Да чтоб шла. Все падает, все. Надо чуть-чуть как-то вот так сделать. Надо посмотреть, что я там наделала себе. Иду коров кормить. Вот так я себе больше нравлюсь. Надо еще стрелки нарисовать. А то меня коровы не узнают. Скажут, это кто идет? Я скажу, это я, ваш хозяйка. Мы, наверное, друзья, весной будем сокращать стадо, потому что нету сил уже. 10 лет подержали коров и хватит. Чем мы теперь всю жизнь должны коров, что ли, держать? Не очень-то и хочется. Оставлю себе 1-2 коровы. И все. Невыгодно вообще коров держать. Кто-то скажет, ну, наконец-то допетрила, что коров невыгодно держать. Нам в этом году было очень невыгодно. Во-первых, молоковоз-частники спускают цену. Во-вторых, коровы мои дармоедки. 2 коровы. Ну, как сказать дармоедки? Возьмем снежинку. Вот у меня их сколько? Снежинка, пышка. Ну, вроде бы нормально.
Это подводка, друзья. Я этой подводкой не умею работать. Но мне подарили, я должна научиться. Я вот каждый день по чуть-чуть крашу глаза, потому что одеваю платок, и хоть какое-то лицо должно быть. Сейчас надо мне выходить. Друзья, надо выходить, и так неохота. 11 часов у меня каждый день в это время. Иногда могу дотянуть до 12, если не заставляет мой зелёток. Если мой зелёток меня не заставляет. Тут у меня бижутерия лежит. Всякие разные безделушки. И вот я хочу надеть серьги. Я так жалею, что я эту черную кепку не взяла. Потому что у меня столько брошей. И вот на черную кепку начепила брошку, и уже красавица. И уже не такая. А эти достала. Сегодня хочу перебрать семена. Вчера с девчонками общалась. Они уже все прям такие в этом самом. Вот смотри, я вам говорила, браслет купила моей мечты. В Питер, когда поехала. Хочу там еще немножко другой купить. А сын говорит, что за цыганщина? И что? Мне нравится. Что я говорила еще? Видео такое пустое, ни о чем. Просто выйду в эфир, поговорю, а то скажут люди, что Гаянка закомплексовалась за своих зубов и уже не выходит. Нет, друзья, я не закомплексовала. Мне просто, во-первых, неохота. Во-вторых, ничего не происходит такого в моей жизни. Работаю постоянно. Вот пошла в 11. С утра сегодня я уже встала. Стирка у меня прокрутилась. Печки протопила. По мелочам все прибрала там. Это я купила в 2013 году в Крыму. В 13 или в 14. И так ни разу не одела. А надо бы одевать. Что не одевать? Правда, друзья? Браслет как классно смотрится. Ла-ла-ла-ла-ла. Смотрю всякие видосы в ТикТоке, люди помешались. Если раньше какие-то там землетрясения, ветры были обычное дело, ну, не такое страшное, то сейчас сами люди все усугубляют. Землетрясение, после землетрясения в Армении, вот в Алма-Аты сейчас землетрясение 6-7 баллов. Думаешь, ну 7-то, конечно, сильное, но 2-3 балла, 4-5 баллов, конечно, оно трясется. Может, в многоэтажках это и страшное землетрясение. Но я как вспоминаю, какое у нас в Армении было землетрясение, Спитак полностью весь разрушен, Кировакан, даже в Ереване было землетрясение, чувствовалось 6 или 7, 6 или 7 баллов. То нас потом целый год трясло. Мы, чтобы лечь ночью спокойно лечь спать, для нас это было что-то такое невозможное. Мы все ночи сидели у костров с соседями, все как бы. Но это в деревне. В городе может быть страшнее и хуже переносится вот это все мероприятие. Даже вот эту же брошку сделала бы так. Тоже было бы, да, красиво. Вот. И поэтому сидишь и смотришь, как люди все это усугубляют, еще хуже делают, еще страшнее. Думаешь, ну нафига, зачем зря? И так люди тяжело живут, а еще кто-то для того, чтобы для контента что-то пострашнее, еще музыку страшную какую-нибудь включат. Ля-ля-ля, ля-ля. Сейчас такой больше в интернете пошел контент, ну, я больше в ТикТоке сижу, смотрю, в Ютубе я очень редко сижу. Иногда в дзен к девчонкам своим захожу, подружкам. Кстати, знаете что, друзья? Я это самое обнаружила, что вот наши дружбы интернетовские с девчонками, он, слеподе такая, очки там далеко, портит нам контент. Почему? И, конечно, в этом ничего такого плохого нету. Я не против дружбы там. Ой, блин, это где поломалось? Я не против дружбы, но, друзья, знаете что? Вот мы выходим так в эфир между собой с девчонками рассказать там кому что, о чем, о том, о сём. И тем самым мы разучиваемся снимать какой-то контент. У нас же контент не девчонки между собой, а контент там какой-то там чего-то. И вот когда последний раз я снимала рецепты? Я мамке вчера говорю, я уже до того зачухалась, да, за я не знаю что, засралась, можно сказать. Мне легче лечь поспать, чем снять кулинарное видео. Честно, я прихожу с улицы, хоть я и так сильно там на улице не вожусь, но пошла покормила часа полтора, ну 2. Я прихожу домой, дома вожусь, и вечером, когда ложусь спать, на мне 10 одежек, 10 одеял, и меня все равно всю ночь знобит. Вот целый день вроде нормально ходишь, а приходишь домой, когда спать ложишься ночью. Я не могу спать ночью. У меня выкручивает все кости. Я кашляю без остановки. Как говорят, трахейный кашель. Он не в легких, нигде, он вот тут где-то в трахее.
И вот кашляешь, просто тупо без остановки лежишь и кашляешь. А от кашля я не могу просто так лежать и кашлять. У меня очень сильно болит спина. Ни чихать, ни кашлять я из-за своей спины нормально не могу. Я когда чую, что я уже сейчас буду кашлять, друзья, если я лежу, я должна свернуться калачиком вот так, выдвинуть таз, вот так вся скрутиться, и тогда чихнуть. Потому что если я чихну в другой позе в какой-то, у меня адская, дичайшая боль в пояснице, как бьет. Вот. Муж даже смеется. Я уже чую, что я должна кашлять, я бегу где-нибудь быстро. Если я стою, я вот так должна где-то вот так опереться об стол или что-то вот так, а потом чихать. Потому что если я чихну стоя, вот как-то вот разговариваю с вами и чихну. Нет, я не смогу, мне такая страшная боль. Я раньше любила чихать, а сейчас я уже боюсь чихать. Потому что у меня спина так сильно просто. И это. То же самое и кашель. Кашляешь. А этот нерв в позвоночнике и дергается, и дергается. Думаешь, это знаете что? Как я раньше говорила, что я превращаюсь в жалобную книгу. Просто хочу сказать, что сейчас какая-то вот эта болезнь непонятная. Вот непонятный какой-то. И это уже у меня длится как которую неделю. Только не пишите мне, девчонки, кто-то сейчас напишет. Конечно, ты голыми ногами по снегу ходишь. Да я вышла немножко видео снять и зашла. Это не значит, что я целыми днями брожу по улицам голая. Я одеваюсь всегда тепло. У меня теплые сапоги и теплые штаны, как с начесом говорят. И свитер, и шапка, и я все себе наматываю, все. Сказать, что целый день я вот так хожу по улицам голая, нет. На 5 минут вышла, сняла видео, зашла. Вот. Но опять-таки, к чему я это все говорю, что непонятная болезнь, это уже длится которую неделю. Сейчас я скажу, какую неделю. Весь январь. Весь январь, друзья.